Виктор Астафьев. Стрижонок Скрип. Стрижонок вылупился из яичка в темной норке и удивленно пискнул. Ничего не было видно. Лишь далеко-далеко тускло мерцало пятнышко света. Стрижонок испугался этого света, плотнее приник к теплой и мягкой маме-стрижихе. Она прижала его крылышком к себе. Он задремал, угревшись под крылом. Где-то шел дождь. Падали одна за другой капли. Стрижонку казалось, что это мама-стрижиха стучит клювом по скорлупе яйца. Она также стучала перед тем, как выпустить его наружу. Стрижонок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вокруг него завозились и запищали голенькие стрижата, которых мама-стрижиха тоже выклевала из яиц. А самой мамы не было. «Скрип!» — позвал ее стрижонок. «Скрип, скрип, скрип!» — повторили за ним братья и сестры. Видно, всем понравилось, что не научились звать маму, и они громче и дружней запищали: «Скрип, скрип, скрип!» И тут далекое пятнышко света потухло. Стрижата притихли. «Скрип!» — послышалось издалека. «Так это же мама прилетела!» — догадались стрижата и запищали веселей. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее Скрипу, первому стрижонку. Какая это была вкусная капля! Стрижонок Скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. «Скрип!» — сказал он. «Еще, мол, хочу». «Скрип, скрип!» — радостно ответила мама-стрижиха. «Сейчас, дескать, сейчас». И опять ее не стало. И опять стрижата тоскливо запищали. А первый стрижонок кричал громче всех. Ему очень уж понравилось, как мама-стрижиха поила его из клюва. И когда снова закрылся свет вдали, он, что было духу, закричал «Скрип!» и даже полез навстречу маме. Но тут же был откинут крылом на место. Да так бесцеремонно, что чуть было кверху лапками не опрокинулся. И каплю вторую мама-стрижиха отдала не ему, а другому стрижонку. Обидно, примолк стрижонок Скрип. Рассердился он на маму и братьев с сестренками, которые тоже, оказывается, хотели есть. Когда мама принесла мошку и отдала ее другому стрижонку, Скрип попытался отнять ее. Тогда мама-стрижиха так долбанула Скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать еду у других. Понял стрижонок, какая у них серьезная и строгая мама. Ее не разжалобишь писком. Так начал жизнь в норке стрижонок Скрип вместе с братьями и сестрами. Таких норок в глиняном берегу над рекой было очень много. В каждой норке жили стрижата, и были у них папы и мамы. А вот у стрижонка Скрипа папы не было. Его сшибли из рогатки мальчишки. Он упал в воду, и его унесло куда-то. Конечно, стрижата не знали об этом. Маме-стрижихе было очень тяжело одной прокормить детей, но она была хорошая мать. С рассвета и до вечера носилась она над берегом и водой, схватывала на лету мошек, комариков, дождевые капли, приносила их детям. А мальчишки, сидевшие с удочками на берегу, думали, что стрижиха и все стрижи играют над рекой. Стрижонок Скрип подрос. У него появились перья, и ему все время хотелось есть. Иногда ему удавалось отобрать у братца или сестренки мошку, и тогда они жалобно и недовольно пищали. За это Скрипу попадало от мамы-стрижихи. Но ему так хотелось есть, так хотелось есть. А еще
Ему хотелось выглянуть из норки и посмотреть, что же оно там такое дальше от этого пятнышка света, откуда мама-стрижиха приносит еду и ветряные запахи на крыльях. Пополз стрижонок Скрип, и чем дальше он полз, перебирая слабыми лапками, тем больше и ярче делался свет. Боязно, но Скрип был храбрый стрижонок. Он полз и полз. Наверное, он выпал бы из норки и разбился, как разбиваются вот такие неразумные птенцы. Но тут появилась мама-стрижиха, схватила его, уволокла вглубь норки и раз его клювом по голове, сказала сердито: «Скрип, Скрип!» И еще по голове, и еще по голове. Очень рассердилась мама-стрижиха, очень сильно била Скрипа. Должно быть, там за норкой опасно, раз мама-стрижиха так волнуется. Конечно, откуда Скрипу было знать, сколько врагов у маленьких проворных стрижей? Сидит на вершине березы страшный быстрый сокол и подстерегает их. С хуком-прыком подходит к норкам клюватая ворона. Тихо ползет меж камней черная гадюка. Побольше подрос Скрип, догадываться об этом стал. Ему делалось жутко, когда там за норкой раздавалось пронзительное «Тиу!». Тогда мама-стрижиха бросала все, даже мушку или каплю воды, и тоже, крикнув грозное «Тиу!», мчалась из норки. И все стрижи с криком «Тиу!» высыпали из норок и набрасывались на врага. Пусть этот враг хоть сокол, хоть коршун, хоть кто, пусть он хоть в 100 раз больше стрижей, они все равно не боялись его. Коршун и ворона скорей убирались в лес, а гадюка пряталась под камень и со страху шипела. Однажды мама-стрижиха вылетела на битву с врагом, разбойником-соколом. Сокол был не только быстрым, но и хитрым. Он сделал вид, что отступает. Вожак стрижей Белая Брюшка дал отбой, крикнув победоносно «Тиу!». Но мама-стрижиха еще гналась за соколом, чтобы уж навсегда отвадить его летать к скрижиным норкам. Тут сокол круто развернулся, ударил маму-стрижиху и унес в когтях. Только щепотка перьев кружилась в воздухе. Перья упали в воду, и их унесло. Долго ждал скрижонок Скрип маму. Он звал ее, и братца и сестренки тоже звали. Мама-стрижиха не появлялась, не приносила еду. Потускнело пятнышко света. Настала ночь. Утихло все на реке. Утихли стрижи и стрижата, пригретые папами и мамами. И только Скрип был с братьями и сестрами без мамы. Сбились в кучу стрижата. Холодно без мамы, голодно. Видно, пропадать придется. Но Скрип еще не знал, какой дружный народ стрижи. Ночью к ним нырнул вожак Белая Брюшка, пощекотал птенцов клювом, обнял их крыльями, и они пригрелись, уснули. А когда рассвело, в норку к Скрипу наведалась соседка-стрижиха и принесла большого комара. Потом залетели еще стрижи и стрижихи и приносили еду и капли воды. А на ночь к осиротевшим стрижатам снова прилетел вожак Белая Брюшка. Выросли стрижата, не пропали. Пришла пора покидать им родную норку. Как говорят, становиться на крыло, самим добывать себе пищу и строить свой дом. Это было радостно и жутко. Скрип помнит, как появился в норке вожак Белая Брюшка. Вместо того, чтобы дать ему мошку или капельку, он ухватил Скрипа за шиворот и поволок из норки.
Скрип упирался, пищал. Белое брюшко не обращал внимания на писк Скрипа. Подтащил его к устью норки и вытолкнул наружу. Ну что было делать Скрипу? Не падать же! Он растопырил крылья и полетел. И тут на него набросились все стрижи, старые и молодые, все-все, и погнали его от норки всей стаей. Навстречу ветру, навстречу ослепительному солнцу. «Скрип, Скрип!» — испуганно закричал стрижонок, захлебнувшись ветром, и увидел под собой воду. «Скрип, Скрип! А если я упаду?» — с ужасом подумал он. Но стрижи не давали ему упасть. Они гоняли его кругами над водой, над берегом, над лесом. Потом крики стрижей остались позади, свист крыльев и гомон птичий угасли. И тут стрижонок Скрип с удивлением увидел, что он уже сам один летает над рекой. И от этого сделалось так радостно, что он взмыл высоко-высоко и крикнул оттуда солнцу, реке, всему миру: «Скрип!» И закружился, закружился над рекой, над берегом, над лесом. Даже в облако один раз залетел, но там ему не понравилось. Темновато и одиноко. Он спикировал вниз и заскользил над водою, чуть не касаясь ее брюшком. Хорошо жить, хорошо, когда сам умеешь летать. Скрип, скрип. И потом Скрип и сам стал помогать стрижам, выталкивать из норок стрижат, и тоже гнал их над рекой вместе со всеми стрижами и кричал: «Скрип, Скрип, держи его, догоняй!» И ему было весело смотреть, как метались и заполошно кричали молоденькие стрижата, обретая полет, вечный полет. Скрип много съел в этот день мушек, много выпил воды, ел и пил он жадно, потому что стрижи всегда в движении, всегда в полете, и оттого надо им все время есть, все время пить. Но день кончился. Он еще раз плюхнулся белым брюшком на воду, схватил капельку воды, отряхнулся и поспешил к своей норке. Но найти ее не смог, ведь снаружи он никогда не видел свою норку, а сейчас все норки казались ему одинаковыми. Норок много, разве их различишь? Скрип сунулся в одну норку, не пускают, в другую не пускают, все стрижиные дома заняты. Что же делать? Не ночевать же на берегу страшно, в норке лучше. И Скрип начал делать свою норку. Выскребал глину остренькими когтями, выклевывал ее и уносил к воде. Снова возвратился к яру и опять клевал, скреб, а в землю подался чуть-чуть. Устал Скрип, есть захотел и решил, что такой норки ему вполне хватит. Он немного покормился над рекой и завалился спать в свою совсем еще не глубокую норку. Неподалеку рыбачили мальчишки. Они пришли к стрижиному яру. Один мальчишка засунул руку в норку и вынул Скрипа. Что только пережил Скрип, пока его держали в руках и поглаживали, как ему казалось, громадными пальцами. Но ничего, попались ребятишки хорошие, выпустили Скрипа. Он полетел над рекой и со страху крикнул: «Тиу!». Все стрижи высыпали из норок. Глядят, никого нет. Ребятишки уже ушли. Сокол не летает. Чуть было не побили стрижи Скрипа. Но пожалели, молодой еще. Тут понял Скрип, что в маленькой норке не житье, и принялся снова работать. Он так много раз подлетал к своей норке, чтобы унести глину, так пробивался вглубь яра, что норку эту отличал уже ото всех. Как-то опять пришли мальчишки,
засунули руку, чтобы вытащить Скрипа, а достать не могут. Скрип вертел головою и, должно быть, насмешливо думал: «Шалишь, братцы-мальчишки, и вообще совесть надо иметь». Хорошо, спокойно жилось в своей норке. Теперь Скрип наедался и напивался досыта. Сделался стремительным, сильным. Но вот отчего-то сделались беспокойными стрижи. Они почти не находились в норках и все летали, кружились, лепились на проводах и часами сидели молча, прижавшись один к одному. А потом с визгом рассыпались в разные стороны, присаживались к осенним лужам, заботливо клевали глину и снова сбивались в стаи, и снова тревожно кружились. Эта тревога передалась и Скрипу. Он стал ждать, сам не зная чего. И в конце августа на рассвете вдруг услышал призывный голос вожака Белое брюшко. «Тиу!» — крикнул вожак. В голосе его на этот раз не было угрозы. Он звал в отлет. Взмыл Скрип и видит, все небо клубится. Тучи стрижей летят к горизонту. «Тиу!» — звал вожак, и стайка Скрипа помчалась вдаль, смешалась с другими стаями. Стрижей было так много, что они почти заслонили собой разгорающуюся в небе зарю. «Скрип! Скрип!» — тревожно и тоскливо кричали стрижи, прощаясь до следующего лета с родным краем. «Скрип! До свидания!» — крикнул и стрижонок Скрип и помчался за леса, за горы, за край земли. «До свидания, Скрип! До свидания! Прилетай в свою норку!» — кричали вслед Скрипу мальчишки-рыбаки. Стрижи улетают в одну ночь и уносят с собой лето. Прилетают они тоже в одну ночь и приносят с собой лето. Скучно без стрижей на реке, чего-то не хватает. Где ты, маленький Скрип? В каких краях и странах? Возвращайся скорее, приноси нам на крыльях лето. Ты, да, ты, иди сюда поближе, что на ушко скажу по секрету. Подписывайся на канал, будет много интересных сказок.